На конкурс дети читают стихи. Копылова Софья. Батя и баня Крылова, стрекоза и муравей. Попрыгунья стрекоза, лето красное пропело, оглянуться не успела, как зима коптит в глаза. Помертвело чисто поле, нет уж этих светлых боли, как под каждым еле столб был готов и стол, и дом. Все прошло, зима холодная, нужда, голод настает, стрекоза уж не поет. Ну кому живым придет на желудок петь голодный? Злой тоской удручена, к муравью ползет она. Не оставь меня, кум милый, дай ты мне набраться силой. И доверь их столько дней, прокорми и обогрей. Кумушка, мне странно это, заработала ты лето. Ты такой голубчик был в мягких муравах у нас. Песни резвы всякий час, так что голову скрушено. Ах, так ты, я без души, это целое сидело. Ты всецело это дело, ты пойди же, пиши.